Здравствуйте, дорогие друзья! Мы RTH Agency, школа бизнеса для коучей, психологов и экспертов. И я Татьяна Евстратьева, интернет-маркетолог. Привет, друзья! Меня зовут Евгения Газыбах, я бизнес-коуч, и сегодня мы продолжаем нашу рубрику видеоинтервью «Коучинг как бизнес» с успешными коучами-предпринимателями. Сегодня у нас в гостях Алексей Храпов, MCC ICF, бизнес-коуч. Алексей Храпов, основатель Headway Coaching Group, сертифицированный коучем MCC ICF и сертифицированный мастер-тренер ATD. Алекс родился в России, жил и работал по всей своей стране, в Швеции, в Швейцарии, Великобритании, Бразилии и Испании. Ученый и очень дисциплинированный ученик в душе. Алекс изначально обучался как физик-ядерщик и олимпиец боевых искусств. Всегда самозанятый, с 28-летним опытом открытия бизнеса. Он впервые узнал о бизнесе, управляя собственными предприятиями в розничной международной торговле и производстве. С 2007 года он служит людям в сфере коучинга и основал Headway Coaching Group, посвятив свою творческую энергию и бизнес-внимание преобразованию практики коучинга в процветающий бизнес. И у нас первый вопрос. Расскажите немного о себе. Чем вы занимались до того, как стать коучем? Ну да, иначе я попробую. Добрый день, слушатели или зрители. Во-первых, хотел бы сказать, что я пришел к коучингу достаточно поздно. То есть прошел через несколько стадий в моей жизни. Первая была наука. По образованию я физик. Закончил Московский университет, защитил кандидатскую по теоретической ядерной физике, преподавал там квантовую механику, так сказать, в МГУ. А потом 88-89, это, наверное, вы помните, что это времена перестройки. И там у меня случилась такая ситуация, что нужно было выбирать. Либо продолжать заниматься наукой, но в этом случае надо было лучше всего покинуть страну и заниматься этим в других странах. Либо сменить профессию. И я решил, так сказать, открыть бизнес и ушел в бизнес. Это был 89 год. Я открыл, так сказать, тогда кооператив. Это первое, так сказать, коммерческое предприятие было разрешено. Прямо кооператив, прямо при МГУ. Назывался Вагант. И вот это вот оттуда началась моя вторая стадия. Это интерпренерство, предпринимательство. Через 3 года я сдвинул мой бизнес в Швецию, стал совладельцем шведской мануфактурной фабрики недалеко от Стокгольма. Потом через 7 лет уехал в Бразилию, там открыл компанию. Потом через 8 лет уехал в Швейцарию, там открыл компанию, так сказать. И в итоге получилось такая, так сказать, последовательность разных бизнесов. И последнее, в Швейцарии 15 лет я занимался торговлей акций, то есть портфолио менеджмент, assessment менеджмент и assets management. И вот в 2004 году у меня как бы произошел middle age crisis, не знаю, кризис среднего возраста. Потерял я какую-то, так сказать, ориентацию, зачем я занимаюсь этим, сидеть, так сказать, сижу напротив компьютера и, так сказать, делаю все, чтобы какие-то цифры там росли, так сказать. Ну, кризис обычно заканчивается тем, что, так сказать, люди ломают все на свете. Я тогда, так сказать, развелся, уехал из Швейцарии, путешествовал, потом в Лондоне нашел невролингвистическое программирование, курс. Так сказать, я считал, что это нашел самый лучший в Европе. Есть такая компания ITS, International Teaching Seminars, Роберт Дилдс и другие там известные люди, так сказать, в NLP. И вот с ними я 2 года занимался невролингвистическим программированием и там обнаружил коучинг. То есть для меня это было что-то новое, так сказать, полное открытие для меня, потому что я считал, что коуч это что-то типа тренера. Но потом узнал, что это что-то совершенно другое. Так сказать, скорее всего, я бы сказал, психолог, так сказать, по жизни. И вот в 2007 году, когда закончил свою школу, 2,5 года, как бы у меня сертификация называлась NLP Coach, и занимает это 2,5 года.
И вот оттуда и началось мое путешествие в мир коучинга. Я извиняюсь за долгое объяснение, но это вот как бы вот это вот путь к коучингу. Мгм. Очень интересно, у вас такой богатый опыт. Вот скажите, вот вы рассказали уже, как вы пришли в коучинг, а почему вот вы остались в нем? Ну, как бы, что вас заставило продолжать этим заниматься? Ну, теперь-то я могу сказать уже с профессиональной точки зрения, что мои ценности, вот этот кризис, в который я попал, то есть это был 2004, 2005, 2006, то есть, соответственно, я был 41, 42, 43 года, так сказать, возраст. Я так понимаю, сейчас понятно мне, что мои жизненные ценности не совпадали с тем, чем я занимаюсь. И в итоге, вот, когда я проходил через НЛП курс, тогда понятно стало все, так сказать, что происходит. И искал я активность, которая была бы, ну, совпадала, aligned, да, не знаю, по-русски, забываю слова иногда, как бы совпадает по направлению с моими ценностями. Одна из моих ценностей – это connection, это энергия, так сказать, это flow, так сказать, течение энергии. И, так сказать, в моем понимании люди должны быть вокруг меня. И вот когда я вижу, что моя деятельность, она приносит вклад в жизнь людей, вот тогда это для меня все имеет смысл. То есть в итоге коучинг, он как бы совпал вот с этими моими жизненными ценностями, которые отсутствовали в моей предыдущей деятельности. В предыдущей деятельности я сижу насчет компьютера, смотрю на графики и делаю, чтобы 6 цифр превратилось в 7 цифр. И занимаюсь этим годы и годы. То есть перестало это меня греть совершенно, и никакого смысла, так сказать, не имело продолжать этим заниматься. Когда начал заниматься с людьми, ну, это совершенно другое дело. То есть вот коучинг, он как бы полностью попал в ту категорию активности, которая меня интересует, и как бы passionate about that. Очень знакомо. И вот скажите, вот такой полный переворот деятельности, да, от компьютера к людям, Да. 180 градусов. С какими сложностями вы столкнулись и что вам помогло, возможно? Ну, сложностей, туча сложностей, но прелесть в этих сложностях то, что я люблю сложности. То есть сложности такие. Ну, во-первых, по окончанию курса, ну, тут много всяких несовпадений. Дело в том, что я Советский Союз, так сказать, образование еще то старое, и, соответственно, набор убеждений старый. И это являлось как бы определенной трудностью для меня, потому что когда я получал образование, вот нейролингвистическое программирование, потом коучинг, несмотря на то, что это 2,5 года, система образования на Западе, она, по моим понятиям, совершенно, как сказать, shallow, не знаю по-русски, неглубокая или поверхностная. То есть вот после 2,5 лет образования вот в Лондоне, в принципе, у лучших специалистов, я ощущал, что я только-только начинаю понимать. То есть, да, мы сделали тучу всяких упражнений, exercise, мы сделали это 1-2 раза там со своими людьми вокруг, так сказать, студентами, но по окончанию, так сказать, я не чувствовал, что я профессионал. И я не чувствовал, что я сейчас могу как бы уже служить клиентам и брать, как говорится, у них оплату за это, и что я вообще квалифицированный специалист. Вот этого ощущения совершенно не было, потому что по моим понятиям, прежде чем я назвал себя физиком, мы провели, так сказать, 9 лет университет по 15 часов в день, то есть настоящее образование. На Западе образование, ну, то, что мы делали, это просто, не знаю, капля в море, ну, по отношению к тому, что я считал надо делать, чтобы быть специалистом. И в итоге вот эта трудность первая, то есть первое, что я сделал по окончанию, я подумал, что да, надо практиковаться просто, не знаю, с утра до вечера, прежде чем я действительно почувствую, что я настоящий коуч. И я организовал группу в Лондоне сразу же, немедленно после окончания. И мы почти год тренировались, практиковались НЛП и коучингу там. Потом я уехал в Швейцарию и подумал, что да, значит, надо делать все это онлайн, потому что физически я не могу, я перемещаюсь много. То
То есть я создал группу онлайн, которая практикуется постоянно. Вот моя компания Headway Coaching Group, на самом деле это вот в 2007 году, в 2008 создана. Изначально это была группа по практике. То есть мы 3 года практиковались, и я никаких не брал оплат, просто это была постоянная практика. Коучинг и НЛП. В итоге ко мне присоединились там несколько сот человек, и мы практиковались постоянно. И вот это вот первая трудность, то есть почувствовать себя специалистом. Но, может быть, некоторые не имеют вот такого убеждения, что надо... То есть, если люди имеют убеждение, что да, 5 дней курс, я уже специалист, ну, тогда у них нет этой трудности. Но у меня она была, потому что после МГУ, после советского, так сказать, образования, у меня было чувство, что я вообще совершенно еще не знаю ничего и совершенно не квалифицирован. То есть это вот трудность номер 1. Вы также сказали, что вам помогло с ней справиться, то есть вы нашли какое-то решение, которое вот привело вас к тому, что вы просто начали практиковаться, так я понимаю? Да, в предпринимательстве, честно говоря, очень часто происходит такая ситуация, со мной, по крайней мере, это постоянно происходило. На самом деле, очень часто бизнес основывается на том, что ты находишь решение чему-то, что ты не смог найти вокруг себя. Но имеется в виду, вот я закончил школу, сертификационная школа, и я говорю, так, у меня нет клиентов сейчас, естественно. Так, каким образом я собираюсь вообще становиться лучше, практиковаться? То есть школа просто забрала солидные финансы, кстати, 15 тысяч паундс, это примерно больше 20 тысяч долларов образование. Вот мое лондонское стоило. Серьезная, как говорится, инвестиция, правильно? Да. После этого я получил бумажку, и все. То есть, теперь, что теперь делать? Как становиться лучше? У меня клиентов нету. Где практиковаться? То есть я поискал, покликал, ничего не нашел. Значит, решил тогда организовать все это дело сам. И вот это вот то, что я сделал, на самом деле, стало основой бизнеса, потому что та проблема, которая у меня была, это проблема у тысячи других коучей, которые заканчивают свои курсы. Да. То есть в итоге решение проблемы, это как бы в моем случае и очень часто в случае предпринимательства, она на самом деле, в принципе, может закончиться бизнесом. Да, я полностью согласна с вами. Я вот тоже буквально недавно закончила образование на коуча, да, то есть получила ICTP. Да. И те же самые сложности, да, где брать клиентов. И я вижу, что эти сложности не только у меня, но и у всех коллег. И никто не знает, где их брать и как себя дальше развивать. Поэтому это полностью перекликается. Да? Вот поэтому мы тоже организовали вот эту вот идею продвижения коучей. Да. И да. Ну, можете себе представить, как это было, так сказать, сейчас, по крайней мере. Вот я создал как бы школу, в 2008 году я создал практически, я называю, бизнес-школы для коучей. Это вот Headway Coaching Group в итоге стал бизнес-школой. Но в тот момент вообще не было ничего. Сейчас хотя бы, ну, какие-то курсы там, как-то люди могут собираться, есть комьюнити. ICF наконец-то позволил делать peer-to-peer коучинг, так сказать, и теперь это все считается как часы реальной практики. В мое время ничего этого не было и близко. То есть это было просто пустыня. Сейчас, по крайней мере, что-то есть. То есть хотя бы можно практиковаться. Да, ну вот... Ситуация медленно-медленно, но изменяется к лучшему, но с точки зрения бизнеса, как находить клиентов, но это все равно будет проблема каждый раз, потому что это уже бизнес, это уже оплата, тут надо стратегии иметь, так сказать, и set of skills, определенный набор навыков, да, умений и навыков, которые школа сертификационная совершенно не дает. Да, и это отличный переход к следующему вопросу. Какие навыки, на ваш взгляд, необходимо нарабатывать коучу, чтобы развивать успешный бизнес? Ну, честно говоря, навыков вообще много. Много навыков. Это вот отдельная огромная область. Но если вот как бы поставить эти навыки по, не знаю, по приоритетам, вот то, с чем я сталкиваюсь, я бы две вещи как бы выделил как первоначальные.
первая вещь – это просто понять, что сертификат, пусть это супер сертификат, но это не имеет никакого отношения к тому, как ты будешь успешен в бизнесе. Никакого, буквально. Я вот специально хочу как бы emphasize, да, как бы забыл по-русски, подчеркнуть, да, то есть, что есть люди, которые делают сногсшибательный успешный бизнес, не имея никакого сертификата. Ну, посмотрите на Энтони Роббинс, на вот этих, так сказать, больших там гуру, у них никакого отношения не имеют ни к ICF, ни к каким там коучинговым школам, но у них супер бизнес. И могут быть отличные, великолепно квалифицированные коучи, у которых практически нет никакого бизнеса. Тут клиент, там клиент, там что-то как-то перепадает, но бизнес – это такая вещь. Бизнес, как бы основа бизнеса – это то, что идет поток клиентов. Вы так все организовали, что steady, так сказать, стабильно, income, так сказать, заработки у вас есть, вы платите все свои расходы необходимые. Бизнес – это как бы поток. Все налажено, все работает как механизм. Да. Если у вас сегодня клиент есть, а завтра вы не знаете, будет ли, на самом деле это не бизнес. И вот тут и нужно, как говорится, skills. Вот первое, что я считаю, что коучи должны понять, что, потому что у них как бы сопротивление такое. Да, я инвестировал, я собрался, и вот теперь у меня сертификат. И вот теперь я в бизнесе. Ребята, у вас сертификат – это классная бумажка, которая вам дает, как бы, надеюсь, что это сертификат с хорошей школы, то есть у вас как бы есть навыки коучинга, но найти клиента, организовать так, чтобы поток клиентов приходил автоматически, и на самом деле иметь настоящий бизнес – это совершенно другой набор навыков. И этому нужно опять обучаться, и опять инвестировать время и, к сожалению, деньги. И тут никакого другого пути нет. То есть это точно так же, как вот вы умеете готовить классный омлет. Супер, поздравляю. Значит ли это, что вы успешный владелец ресторана? Никакого отношения не имеет одно к другому. Вот да. Коучинг и как бы быть хорошим коучем, это вот примерно точно такая же аналогия. Совершенно не означает, что у вас будет классный коучинговый бизнес. Этому нужно обучаться. А вот обучаться, как вы обучались? Ну, честно говоря, мне немножко было попроще, потому что я почему открыл как бы вот школу для коучей, потому что 30 лет за спиной у меня интерпренерство в разных областях. Начал с ритейл, не знаю по-русски, как бы розничная торговля, не знаю, да. Потом занимался международной торговлей, потом ушел, так сказать, в финансы, потом маркетинг, потом sales. То есть, так сказать, продажа. У меня опыт, 30 лет опыт интерпренерства. То есть у меня нет тут никаких проблем с точки зрения, как начинать бизнес. И, конечно, мир совершенно изменился, все двинулось онлайн. У нас есть туча чему обучаться, но принципы, как бы essence, да, суть развития бизнеса, она все равно остается той же самой. Той же самой, как она была 100 лет назад. То есть вам нужно понять, кто ваша target audience, да, то есть вы по-русски, не знаю. Целевая аудитория. Да, аудитория, которую вы как бы, как целевая аудитория. Целевая аудитория, да. Да, то есть понять вообще, кому вы служите. Второе, понять вообще, какую проблему вы на самом деле собираетесь им. Ну, как бы, я сейчас говорю тривиально, но ваш бизнес должен решать какую-то насущную жизненную проблему, которую люди имеют и готовы платить за это. Да. И вот этот простой подход, к сожалению, я написал тучу статей на эту тему, к сожалению, как бы после сертификационных курсов очень часто коучи, они немножко brainwashed, по-русски не знаю, у них как бы менталити, я объясню, что я имею в виду. Очень часто коучинговые курсы дают такое ощущение, устанавливают такой майндсет, да, у коучей, что вот эта методология коучинговая, она позволяет мне
добиться успеха в любом направлении с любыми клиентами. То есть я просто я могу коучинг, помочь моим, так сказать, коучингом, могу помочь маме, так сказать, не знаю, лучше общаться с детьми, и могу помочь бизнесмену, который начинает там свой бизнес. Теоретически это правильно. Методология коучинговая, она действительно, в НЛП мы называем это мета-левел, то есть она действительно позволяет добиваться успехов. Но, к сожалению, это не то, как рынок по-настоящему работает. И вот это вторая проблема, которую я хочу как бы сразу отметить, что коучи, они как бы вступают в рынок с таким ощущением, что да, вот теперь я могу кого угодно, так сказать, коучить, да, кого угодно в любом направлении. И вот это тут жуткая проблема, потому что сотни лет, так сказать, люди натренированы уже психологически, что когда у них проблема, они ищут специалиста. И с этим очень трудно бороться. Да. Когда я ищу, не знаю, у меня зуб болит, и я думаю, так, зуб, кто специализируется на зубе? Не знаю, открываю и смотрю, ага, зубник, так сказать. Ну, это совершенно естественно. Так люди думают, и вот так рынок оперирует. И вот я вижу объявление. Объявление, коуч говорит, я могу любую боль в любой области, так сказать, я думаю, окей, good for you, так сказать, отлично, что ты можешь. Так, где зубник? То есть я просто пропускаю вот это вот вуду, то есть, потому что то, что коуч знает, что он может делать, это совершенно не означает, что тот человек, у которого проблема, он тоже знает, что коучинговая методология, может быть, ему решит эту проблему. Да. И вот здесь борьба. Коучи, как бы, они, одна из мощнейших ошибок, они пытаются продать свои часы, которые вообще никому не нужны. Да. Кто на рынке ищет часы? Это просто... Вот это вот коучи, к сожалению, не понимают. Вот когда они начинают, не знаю, закончили сертификационный курс, и я с ними разговариваю, они говорят, мне не надо бизнес, мне просто нужен сейчас веб-сайт, и все, готово. Я в бизнесе. Ну это просто веб-сайт невозможно. То есть вот это вот я с этим борюсь уже 10 лет, потому что когда я смотрю на коучинговые веб-сайты, у меня мои несколько волосенок, которые остались, так сказать, дыбом, все равно пытаются встать, потому что эти веб-сайты продают счастье всем и на любую тему, и они продают, как они это счастье помогут людям добиться, продажей своих коучинговых часов. Ну, ребята, это путь очень тяжелый, я скажу. То есть вот так найти клиентов, это настоящая трудная дорога, я бы сказал, почти невозможная. И в итоге тысячи коучей продают счастье и продают свои коучинговые часы, и потом они удивляются, что клиентов нету, и никто вот эту кнопку book free coaching session, никто ее не нажимает. То есть это вот как бы вторая большая проблема. Не знаю, если я понятно объяснил. Очень понятно. Я думаю, что да, что поймут практически все. Алексей, да. Вот у меня следующий вопрос. Расскажите, пожалуйста, о своих проектах, обучении и инструментах, которые вы используете. Ну, это большая тема, честно говоря, Да. жуткая, большая, потому что я 6 лет, так сказать, ну, я хотя бы объясню, как я к этому пришел, потому что я занимаюсь, сотни и сотни коучей прошли через бизнес-школу. И каждый раз, когда я, так сказать, когда я говорю о бизнес-школе, ребята, я не говорю о теоретических, то есть идея моя, так сказать, глобальная была, что я не хочу опять давать коучам теорию. Я хочу вообще взять, так сказать, за руку их и начинать делать вещи, что буквально, вот, когда они заканчивают вот бизнес-школу, у них веб-сайт готов, маркетинговая стратегия готова, они знают, кого они, так сказать, целевая аудитория какая, они знают, какие у них продукты, так сказать, предлагают. Кстати, продукты. Вы знаете, мы переформируем, они не продают коучинговые часы, они продают программы, которые, так сказать,
являются решением как бы определенных проблем, которые их целевая аудитория имеет. И вот когда все это готово, тогда можно создать веб-сайт, потому что веб-сайт, он должен полностью резонировать языку вашей аудитории, они должны ощущать, как бы нажимать на кнопки вот эти болевые, которые эти целевая аудитория имеет, там много тонкостей. Но, то есть, итог такой, что когда я вот это все, так сказать, работал, создавал веб-сайты для наших коучей, я понял такую вещь. Я понял, что у коучинговой индустрии существует, по крайней мере, 3 огромные, мощные проблемы. И вот оттуда как бы и родились мои проекты. Я считаю, что первая проблема, которая в коучинговой индустрии существует, это то, что цены за коучинговые сервис очень высокая. То есть я так скажу, что вот в мое время, когда я закончил коучинговый курс, там приехал в Швейцарию, потом через год-два мы с женой решили уехать в Испанию, и в итоге осели в Барселоне, и я отсюда прихожу вечером на пати, да, так сказать, на вечеринку, и думаю, ну все, теперь я буду, так сказать, коучить здесь всех, так сказать, потихонечку, искать клиентов. Ну, я шучу, но, по крайней мере, я разговариваю, они меня спрашивают, кто ты? Я говорю, да, я, так сказать, коуч, а потом я спрашиваю, а кто ты? Он говорит, я тоже коуч. И я коуч, и мы все коучи. Ну так, ну дело, так сказать, дело туго. Коучей, просто мы будем коучить друг друга. Похоже, что клиентов нету, все коучи. Значит, вот эта проблема о том, что, и, кстати, когда спросишь, а кого ты, ну, кто твоя целевая аудитория, все chief executive коучи, все пытаются коучить, так сказать, аудиторию, которая имеет деньги. Платежеспособные, да. Да, то есть, не знаю, в LinkedIn куда не откроешь, Chief Executive, Leadership, не знаю, все супер коучи и так далее. Но в чем проблема здесь? Проблема в том, что на самом деле вот так выбирать свою целевую аудиторию я бы совершенно не рекомендовал. Вообще, это просто категорически неправильно. Но я понимаю, что люди как бы мысленно пытаются таргетировать аудиторию, которая в принципе имеет финансы. И вот тут проблема номер 1, потому что финансы в бизнесе, финансы в corporate и финансы в менеджмент и chief executive, так сказать, level. И в итоге что получается? Что цена за коучинговый час, вот в тот момент, когда я эту проблему решал, приблизительно $200 за сессию. Это вот средняя цена была. Ну, в некоторых странах, в неразвитых странах, может быть, это все ниже, но в среднем коуч приблизительно $200, так сказать, берет с клиента за коучинговую сессию. Это очень дорого. И в итоге, не знаю, сколько сейчас миллиардов людей на планете Земля, не знаю, 7-8. Я бы сказал, если это 7, то 6 миллиардов людей не могут вообще подобраться к коучингу, потому что это совершенно not affordable. Да. Недоступно. Цена очень высокая. А вот эти вот 400 тысяч коучей, которые сертифицированы, они все, так сказать, рвут друг другу, так сказать, не знаю, идут на small, так сказать, аудиторию, которая корпоративы, экзекутивы, так сказать, менеджменты и так далее. И вот эта проблема, которую я подумал, так, ребятки, надо что-то делать с этим, потому что есть такое понятие в маркетинге, не знаю, red ocean, blue ocean. Да? То есть я думаю, что нет. Сейчас 6 миллиардов людей не имеют никакого доступа к коучингу. И основная проблема здесь – цена. И вот я подумал, а можно ли каким-то образом что-либо изменить в методологии, чтобы мы могли цену снизить, но в итоге мы могли иметь на самом деле процветающий бизнес. То есть маленькая цена, но бизнес супер. Вот эти вот как бы антагонистические как бы параметры. И над этим я начал работать. И в итоге решение нашел. То есть, и решение нашел неожиданно. То есть я объясню, как это произошло. В 2011, 2012, 2013 году у меня был ряд клиентов, у которых была проблема procrastination. Не знаю по-русски. Это прокрастинация.
Ну, значит, позаимствовали, да. Значит, прокрастинация. То есть люди знают, есть цель, но что-то их останавливает, они не могут понять, что. Несколько клиентов. И когда я работал с этими клиентами, я смотрю, у них определенный паттерн, да, это определенный образец. Одно и то же, одни и те же как бы проблемы у всех у них. И я тогда подумал, зачем, может быть, я могу создать такую модель, может быть, я могу создать такой опросник, assessment, не знаю по-английски, чтобы я сразу смог определить, а есть ли у них в определенных зонах, вот психологических зонах, проблемы уже или нет. И вот я начал работать над этой моделью, и в итоге я создал anti-procrastination model, так сказать, модель, где я как бы идентифицировал 12 зон, где люди могут как бы застрять психологически. И в итоге они попадают в эту прокрастинацию в итоге. И вот когда я создал такую модель, вот это и был мой первый tools, да, инструмент. Я потом подумал, да, у меня 12 зон, и я прокрастинацию могу теперь буквально увидеть, потому что когда человек, ну, этот опросник проходит, я как бы измеряю на самом деле вот эти зоны, и в итоге, поскольку я физик, я так сказать, предпочитаю все измерять. Это, кстати, вторая проблема в индустрии коучинговой, что нету измерительных приборов, нету tools. То есть я создал инструмент, который сразу может показать, в каких зонах и какие большие или маленькие проблемы ваш клиент имеет. И в итоге, после этой прокрастинации, поработав с ней немножко, я подумал, зачем прокрастинация, все-таки это довольно узкая тема относительно. А что если я добавлю еще зоны, и это будет не просто прокрастинация, а это будет goal analyzer, то есть анализатор целей. Потому что прокрастинация все-таки это уже, чем проблема на пути к цели. То есть я дополнил эту модель, я назвал ее all in one basket, так сказать, все в одной корзине. И теперь этот инструмент называется goal analyzer или goal booster. То есть в итоге это и есть вот как бы это часть вот этого проекта, которая позволяет на самом деле уменьшить цены, я объясню потом как, до $30, $40 за сессию. И в то же самое время вы как коуч получаете, не знаю, в месяц, я потом объясню, но в месяц как бы это в несколько тысяч долларов у вас генерируется практически за те же самые часы, как вы работали бы вот с чиф-экзекутивом. Хотя несмотря на то, что вы на самом деле цена вашей сессии $30-40. То есть вот я объясню, как это все работает, но вся работа основана на использовании вот этих вот измерительных инструментов. Потому что этот измерительный инструмент в итоге, вот я методологию создал, этот инструмент позволяет вам работать с группой людей, так сказать, одновременно. Группой людей, у которых каждый человек имеет свою цель. То есть у вас как бы создается такая возможность, благодаря вот методологии, которую я создал, работать с группой individuals, так сказать, индивидуалов, у которых, в этой группе каждый член имеет свою собственную цель. И вы работаете с ними одновременно, как коуч, с этой группой. И благодаря вот этому инструменту, который измеряет и показывает движение ваших клиентов по пути к цели, вы можете, во-первых, показать прогресс, потому что обычно через 2 месяца работы с клиентом я опять даю ему опросник, и он видит, как вот все эти проблемы, которые вначале, так сказать, показывались как большие, они все уходят на ноль. То есть это практически измерительный прибор. Этот прибор, который позволяет, во-первых, показать итог вашей работы клиенту, то есть по-английски как бы retain, да, задержать клиента, потому что он удовлетворен, увидит результат. И второе, это позволяет вам маркетировать и давать как бы клиенту, который еще только пришел и, может быть, думает, нанять вас или нет. Я тоже использую тот же самый прибор, потому что он сразу показывает, где клиент находится, сколько у него проблем. И на основе этого прибора я на самом деле выставляю цены и говорю, сколько нам нужно работать. То есть в итоге прибор позволяет как бы мне вести себя как настоящий профессионал ведет себя в других областях. Вы приходите к зубнику,
он делает вам, не знаю, так сказать, как называется, рентген, и он говорит, у вас тут 3 зуба, этот будет стоить столько, этот будет стоить столько, этот нужно удалить, этот... Когда вы приходите к коучу, бла-бла-бла-бла-бла-бла, а потом идет цена. То есть непонятно откуда, почему 3 месяца нужно работать, почему это стоит столько. То есть откуда вся проблема? Потому что нету инструментов. Коучи сейчас, вот последние 3-4 года, они как бы начали, они поняли, что да, надо что-то, какие-то инструменты иметь, и они теперь пытаются MBTI, DISC, пытаются там тучу всяких assessment использовать, которые взяли из психологии. Но проблема со всем этим, то, что ни один из этих ассессментов не показывает проблему, и не показывает, большая она или маленькая. То есть для клиента, который взял MBTI assessment, и у него теперь NGBD, он смотрит на это так, окей, ну и что, где моя проблема? Я хочу улучшить relationship с моей женой, а я MBGD, и что? То есть он должен прийти к коучу, сказать свою цель, и коуч должен показать, где клиент находится, сколько у него проблем, и большие они или маленькие. То есть надо измерительный прибор. К сожалению, ни один из ассессментов, существующих сейчас в мире, этого не дает. Вот это вот, собственно говоря, я извиняюсь, так сказать, I'm passionate, так сказать, насчет этой темы. 6 лет я работал вот в этом направлении, и сейчас у меня есть набор, так сказать, инструментов, которые коучи могут использовать для того, чтобы не просто измерять дорогу клиента, так сказать, по пути к цели, но также, если они проходят специальную сертификацию, они могут работать с группами, уменьшить свои цены серьезнейшим образом. То есть, не знаю, в 10 раз буквально дешевле, чем это стоило раньше. И в то же самое время иметь супер процветающий бизнес. Ну, да, звучит как что-то немыслимое, но это факт. То есть вот это вот и есть, вот это и есть тот проект, который я называю его Create My Key. Можете, так сказать, посетить createmykey.com. Да, но сейчас я веб-сайт немножко изменил под корпоративов, то есть, потому что я эти программы хочу направить в корпоративный, так сказать, мир, потому что сейчас после так сказать, пандемии корпоративы неожиданно стали как бы более открыты к факту, что можно на самом деле предоставить коучинг их работникам на тему, как бы на персональную тему. Не на тему там teamwork или там efficiency, а на тему, не знаю, проблемы с детьми, там relationship и так далее. То есть я решил все эти наши программы, которые раньше как бы таргетировали индивидуалов, я сейчас перенаправляю на корпоративный веб, потому что там огромный рынок, мощнейший рынок. Да, то есть вот что сейчас вот происходит. Да, Алексей, очень-очень интересно. Мы оставим все ссылки к интервью, поставим под видео. Можно будет посетить ваш сайт, посмотреть, чем вы занимаетесь. Да. И, возможно, какой-то даже инструмент использовать каким-то образом надо будет обсудить с вами еще. И да, и вот уже время у нас просто 40 минут. Вот, наверное, так к итогу подводя, как вы могли бы вот резюмировать всю нашу встречу и вот несколько советов, возможно, для коучей, которые только начинают свой путь в бизнесе, что бы вы им посоветовали? Да, значит, во-первых, я, так сказать, попытаюсь... С одной стороны, я не хочу продавать свои сервисы, так сказать, толкать людей конкретно в мою компанию, но мой совет был бы такой. Во-первых, после окончания вашей сертификационной школы надо серьезно, так сказать, искать, как развивать свои бизнес-навыки. И это вот номер один просто. Я хочу, так сказать, посоветовать новоиспеченным коучам понять, что надо заниматься образованием в области бизнеса. Значит, когда вы ищете вот эту возможность как бы начать бизнес, лучше всего найти место, где, во-первых, место, где вы обучаетесь бизнесу, но как бы не с привкусом, а с направлением, что это не просто бизнес какой-то абстрактный, это коучинговый бизнес. То есть там есть туча нюансов. Вот когда вы начинаете свой бизнес, коучинговый бизнес имеет много всяких
нюансов. То есть надо искать место, где вы бы смогли обучаться бизнесу с направлением коучинг. Это вот первое. Второе. Надо искать место, где не просто вам дают теорию, а на самом деле делают, может быть, за вас, а может быть, вместе с вами или параллельно, так сказать, что в итоге, когда вы заканчиваете, там, покупаете какой-то сервис, у вас в итоге есть веб-сайт, есть конкретная маркетинговая стратегия, у вас все есть, физически есть, я имею в виду, ну, онлайн существует, а не просто у вас теория, опять книжку прочитали, так сказать, о бизнесе, и все равно нету ни веб-сайта, ничего. То есть очень важно, чтобы это как бы была практическая школа, а не теоретическая. И третья вещь, третий параметр, соответственно, все эти параметры, конечно, в Headway Coaching Group в моей школе есть, но, может быть, есть и другие места. Вот третий параметр очень важный, это то, чтобы как бы все элементы по созданию бизнеса были там. Одна из мощнейших ошибок, когда люди учат какой-то маркетинговый трюк в одном месте, потом нашли какой-то tools, который делает что-то, софтвер, который там, не знаю, рассылает в другом месте, потом нашли еще какой-то плагин к веб-сайту в третьем месте. То есть проблема в том, что когда люди пытаются по кускам собрать механизм, который должен работать как часы вместе, начинается огромное количество проблем. В одном месте должно быть все, вот абсолютно все. Вот это очень важно, потому что одна из проблем, которые я вижу, это коучи хватают там какие-то маркетинговый курс, где-то что-то, где-то подучились вот этому, вот там подучились, как social media там рассылки делать. В итоге ничего не работает, потому что все это не интегрировано в одну работающую вещь. То есть вы понимаете, что бизнес – это настоящий механизм. И представьте себе сложный механизм. Я как-нибудь покажу вам картинку, что сейчас онлайн-бизнес, там, не знаю, 25 вещей должны работать вместе. Так сказать, софтвер, который рассылки делает, потом интегрировано, там, не знаю, с аутореспондером, этот посылает туда, потом там много всего должно работать вместе. Если какой-то отдельный кусочек, маленький кусочек вы уберете, все останавливается. Если у вас просто вот конкретно email, рассылка не интегрирована там с чем-то еще, все останавливается. Да. То есть вот, да, вот я бы просто вот хотел, чтобы коучи, они имели в виду, что когда они ищут такое место, бизнес, так сказать, development, да, бизнес-развитие места, вот эти все три как бы критерии, так сказать, присутствовали. Вот тогда все будет нормально. То есть тогда их коучинг будет поддержан, так сказать, настоящей мощной школой развития бизнеса, и все будет в порядке. Спасибо, Алексей. Это было очень интересно и познавательно, и думаю, что вы ответили на важнейшие вопросы для коучей, да, которые собираются развивать свой бизнес, которые недавно окончили обучение. И я думаю, что даже те, которые уже начали свое развитие, развитие своего бизнеса, я думаю, что тоже найдут очень много полезной информации. Спасибо, что вы согласились с нами встретиться. Успехов вам во всем, процветания. Спасибо большое, так сказать, за то, что пригласили. Если будет интерес, конечно, можно было бы все это, так сказать, все эти инструменты, детали показать уже конкретно, как это работает, со всякие, так сказать, sharing, screen и так далее. Но это, если будет публика заинтересована, то, может быть, что-нибудь в этом духе можно будет организовать. Большое спасибо за приглашение. Очень приятно. Спасибо большое. До свидания. До свидания.